острый. Я поняла, мне можно не есть. Блин. Я сейчас, подожди, я тоже попробую. А что из них что? Здесь, я так поняла, это свинина. Киньте вот. Учиш буду. У меня есть. Чуть-чуть острый. Подай, пожалуйста. И он серьезно очень вкусный. Очень мягкая. Вот. Смотри, что я нашла. Да, сидр с грушей. Смотри, какой милый. Там-там. Там-там. Открой, пожалуйста. Я не хочу. У меня ногти. Слишком красивый ногти. Опа. Прости, это шкурка. Блин. И он соус очень вкусный.